Что делать, если скрипит обувь? Сейчас покажу. Если ваша обувь скрипит при ходьбе, то это очень некомфортно. Сейчас я покажу, что можно сделать. В большинстве случаев обувь просто достаточно хорошо просушить феном, и скрип пропадает. Но если он после этого не пропал, то нужно сделать следующее. Достаем стельку и смазываем все места, где крепится подошва к ботинку. Сделаем это касторовым маслом. Открываем его и ватной палочкой аккуратненько смазываем все вот эти вот места. Вот таким вот образом. Хорошо бы еще дополнительно промазать все швы, которыми подошва крепится к ботинку. Ставим стельку на место и все. Теперь ваши ботинки скрипеть не будут.